на дожде». Дорогие друзья, добрый вечер. Это «Спорт на дожде». Меня зовут Петр Кузнецов. Правее от меня Маша Командная. Ну а слева Алексей Сапогов. Привет. Привет, Петь. Самый эксцентричный, но, пожалуй, самый провинциальный герой этого сезона. Это точно. Давайте начинать скорее. Поехали. «Спорт на дожде». Друзья мои, Алексей Сапогов — человек, которого мы очень долго ждали в программе «Спорт на дожде», потому что он вдохновляет «Спорт на дожде» своими пижонскими голами, тем, как он общается с прессой. Ну и я спрашиваю тебя, Леша, не надоело тебе вот все вот эти вот звания, которые тебе приписывают журналисты? Дескать, Алексей Сапогов — спаситель российского футбола, да только благодаря ему наша российская премьер-лига не скучная. Здравствуй, во-первых, Маш. Но я тебе скажу, Здравствуй, Леша. Да, они меня не надоели по той причине, что я не сижу ни в интернете, вот, особо как бы это не заморачиваюсь, не слушаю. Мне больше я это с иронией, знаешь, воспринимаю с какой-то, потому что у нас слишком мало общаются действительно с прессой, слишком много вот таких, знаешь, банальных ответов, типа вот как мы с Петей обсуждали, без комментариев. Это вообще что комментировать? Я просто стараюсь и с прессой, там, с журналистами общаться как просто с обычными людьми. Даже вот разговор в эфире, он все равно должен быть разговором нормальным, искренним. Как бы. Ну, мы не сомневаемся, мы собираемся с тобой общаться не как с футболистом, а как с обычным человеком. Именно поэтому я спрашиваю тебя, что ты делаешь сейчас в Москве, почему ты не в Майами, например, как все остальные футболисты? Сейчас же Ты думаешь, все футболисты в Майами сейчас? Ну, кто-то в Майами, кто-то еще где. вообще Ты, я знаю, на Филиппины собирался. Я насобирался на Филиппины, да, но из-за паспорта вот пришлось лететь в Тюмень. Разница в градусах примерно 60 была, потому что на Филиппинах плюс 30, а в Тюмени минус 30. Но я не пожалел, если честно, потому что я уехал, хорошо отдохнул, родных всех повидал и в очередной раз убедился. Прости, пожалуйста, а что значит «я был вынужден лететь в Тюмень»? Тебя что, кто-то заставлял или как? Ну, не совсем. Я это просто так высказал. Просто это первая поездка, куда вообще надо было съездить сразу после окончания сезона. Но поскольку я уж очень хотел погреться куда-то слетать, вот, сначала решил на Филиппины, но не судьба, видать, вот видишь. Поэтому я полетел в Тюмень, потому что там больше всего родных у меня сейчас, друзей, то есть у меня брат, там, братья, в принципе, вся семья, можно так сказать. Ну что, Петь, расскажем нашим зрителям о том, за что мы любим Алексея Сапогова. Начинай, друг мой. Ну, во-первых, мы любим Алексея Сапогова за тот самый мяч, о котором мы заговорили, за сборную России 2. Ты, кстати, как к ней относишься? Спокойно. Ну, сейчас очень много говорят, что... Подождите, может мы посмотрим этот мяч, о котором мы столько говорим? Какой, да, мы как раз можем посмотреть тот самый мяч, который уже Кстати, все, наверное, вся страна был, видел. да. Вот, и как бы, ну, не после этого мяча, а вот после того, как, знаешь, наоборот, ты сборную России 2 украсил просто этим мячом, потому что... тебе заговорили все. Никто не ходит. Слава богу, матчи сборной России 2 переносят в регионы, там хоть людей побольше собирается. Но вообще вот в этом году начали очень активно обсуждать тему целесообразности существования сборной России 2. То есть когда при этом существует молодежка и так далее. Как ты, как игрок сборной России 2, относишься к дальнейшему ее процветанию и существованию в России? Я тебя понял. Я просто поддержу в этом Юрия Анатольевича Красножана, который, ну, очень грамотные доводы приводил к этому, что сборная России 2, она должна существовать хотя бы по той причине, что все матчи, которые бы она не проводила, она проводит в регионах, в том-то и дело. И уж там-то болельщики ходят, потому что мы, как привыкли, национальная эта сборная за МКАД толком никуда не выезжает, вот, все время игры либо в Москве, либо... Поэтому вот на примере этой игры вы не представляете, кто там не находился, просто не представляет, какое удовольствие от игры получили болельщики. Нет, а если мы берем как две структуры взаимодействующих сборной России 2 и сборной России? Хорошо, давай возьмем как две структуры. А если вот игроки, например, вот так вот, которые... Ну, я тебе скажу, там же ведь игроки были, которые даже в своем клубе не все играют в стартовом составе. И, понимаешь, и лишняя практика, и тем более вот эта игра за вторую сборную, да, это все равно сборная. Я лично для нее не делился, там, национальная и вторая, это просто игра за сборную. И вот тут уже видно, кто как, понимаешь, ну, это отношение просто к сборной. Если ты приезжаешь и целишь, что, ой, да это вторая сборная, здесь можно, в принципе, знаешь, выйти просто так, ну,
все видно. Слушайте, можно я вас супер вдохновляющий рассказ про вторую сборную прерву? Ну, потому что сил нет. Все равно ее уже нет, друзья мои, этой второй сборной. Окей, мы продолжаем рассказывать вам, за что мы любим Алексея Сапогова. Итак, Алексей Сапогов с детства болеет за московский «Спартак». Алексей Сапогов не стесняется в выражениях, когда дает интервью. Алексей Сапогов... Это называется, да, «За что мы любим», «За что мы знаем» Алексея Сапогова. Алексей Сапогов в 17-м туре чемпионата России срубил Карлоса Эдуарду, за что получил 4-матчевую дисквалификацию. И, наконец, Алексей Сапогов совсем недавно ходил вместе со своими болельщиками, ну, наверное, не персональными все-таки, хотя кто знает, на трибуны стадиона, где играет Нижегородская «Волга», и там зажигал вместе с фанатами команды. Слушай, как можно играть за «Волгу» и при этом открыто говорить о том, что ты очень любишь московский «Спартак» и мечтал... Ну, вот ты так уточнил, ты очень мечтаешь играть за... и мечтал бы играть за «Спартак» середины 90-х. Как к тебе, к таким заявлениям относятся болельщики «Волги», с которыми ты недавно вот был на секторе? К спартаковским? Вообще никак. Ну как, мне твои никто... Ну, это нормальные вещи, просто я называю вещи своими именами. Вот, как бы не люблю. Я даже, больше тебе скажу, я абсолютно честно считаю, что, например, болельщики «Спартака» — это лучшие болельщики. Потому что я с самого детства рос на матчах этой команды. Потом приезжал, когда приехал в Москву, на стадион ходил, много раз и в секторах сидел. И после этой игры, кстати, со «Спартаком», я... когда там с полкомандой кусался на поле, вот, я подошел ко всей трибуне, которая за воротами была, то есть самый ультрас, там, 1007 или 8 было, и они мне все стоя аплодировали. Именно фанаты «Спартака»? Именно фанаты «Спартака», да, потому что болельщики «Спартака», они чувствуют, как, когда игрок выкладывается полностью. Слушай, ну я думаю, что фанаты московского «Спартака» были бы не против, если бы ты стал играть за их команду. Смотри, пазл складывается. Ты болеешь с детства, тебя любят в этом клубе. Почему ты сейчас в Москве? Может быть, нам ожидать такого громкого трансфера в этом межсезонье? Да вы можете ожидать... в этот перерыв. Вы можете ожидать все, что угодно. Сейчас пока отпуск, я вообще никакие переговоры не веду. Щелкнул, да, меня по носу только что Алексей Сапогов? Ну, не сильно, согласен. Он и тумбочку с собой. Так, чуть-чуть осадил. Ну, потому что в отпуске лично я считаю, что человек должен отдыхать. Вот, и не вести сейчас никакие переговоры. Если, вот смотри, у нас 1 месяц в году отпуск, если сейчас еще забивать голову футболом, Ну хорошо, а ты бы хотел сейчас перейти в московский «Спартак»? Сейчас нет. Все равно трансферное окно только в январе открывается. Нет, сейчас Почему? нет. Ну, потому что я не считаю нужным сейчас переходить туда. Именно в «Спартак» или конкретно, или может быть какой-то другой клуб? Ну, ты сейчас про «Спартак» же говорил? Да, но Именно хорошо, «Спартак». почему нынешний «Спартак» это не команда для Алексея Сапогова? Да так, слишком громко, наверное, говорит нынешняя команда. Просто... Я уже заголовок на сайт придумала. Просто у «Спартака» сейчас немножко другая вообще философия. Видишь, они покупают игроков, сейчас вроде из Ганы нападающего, да, какие-то купили. Я просто, честно говорю, я вот не вижу, чтобы вот в этой команде можно было что-то выиграть. Я считаю, что «Спартак», потому что я вот с детства, знаешь, болел за «Спартак», честно тебе скажу, и я хочу в этой команде видеть игроков, которые готовы весь сезон держать уровень и не опускаться ниже там своей планки. Я сейчас просто честно, объективно, тот уровень, на котором должен «Спартак», я к нему пока еще не готов. Подожди, ты хочешь сказать, что твой уровень чуть пониже? Я считаю, что на том уровне, где играет «Спартак», и в Лиге чемпионов, эта команда, я бы хотел, когда я бы там, например, играл, чтобы она стабильно выходила из Лиги чемпионов, чтобы была одной из сильнейших команд в Европе, чтобы постоянно стабильно выигрывала чемпионаты. Сейчас пока... Вот такие игроки, таких игроков нужно приглашать в «Спартак», потому что «Спартак», замечательный баннер был у болельщиков, который, знаешь, говорит, для нас нет места ниже первого. Ну, вот это... Он амбициозный человек, и абсолютно его претензии справедливы к «Спартаку», потому что все-таки «Волга» в чемпионате России самая, что ни на есть, русская команда. Ну, сейчас 13 иностранцев там очень мало. Но даже закрывая глаза на это место, которое занимает команда. Леш, давай, пожалуйста, расскажем нашим зрителям сногсшибательную историю о том, как ты совсем недавно ездил в Донецк для того, чтобы познакомиться, с главным тренером «Ювентуса» Антонио Конте. Ну, я не то чтобы летал туда познакомиться с главным тренером Антонио Конте, хотя бы я не отказался. Просто я хотел совместить и приятное, и полезное. В принципе, можно и так сказать. Ну, рассказывай. Ну, как, я прилетел, у меня был целый день. В принципе, в Донецке. Я гулял и по городу, и на стадионе. Очень приятно было, когда узнавали прям там. Честно, подходили, фотографировались. И плюс я взял с собой диск с роликом. Там не с какими-то играми, а вот именно с роликом. А ты сам его смонтировал? Нет, мне помогла наша пресс-атташе клубная Кристина. Вот, все эти детские кадры, ролик называется «Сапогол». Который, вот, и я его передал просто девушке, которая там
расселял, я так понял, или администратор. В гостинице, в где жил, гостинице, да. где Просто жила заехали мы команда туда, я «Ювентус». сказал, что у меня встреча с Антонио Конте. Вот, она такая говорит, он сейчас занят. Я говорю, ну я в курсе, что он занят. Я говорю, просто у меня, говорю, сейчас нет времени ждать, вот вы ему передайте. Она, все, хорошо. Я А она поехал не дальше. поняла, что ты вроде так молодо выглядишь, ты как-то причесался, я не знаю, может... Нет, подумала. я был в таких пижонских бирюзовых очках, что она подумала, что серьезный клиент подкатил. Всё, я выжил, надо, в общем, мех только какой-нибудь. Хорошо. Нет, нормально все получилось. В Ювентусе таких любят как раз. А тебе